Я хочу говорить на тему, что устроит. Я не знаю, как назвать лучше. Помогите мне. Что оттачивает, да, ваше служение. Что оттачивает? А? Что оттачивает ваше служение? Вот эта тема такая. Что может вам помочь оттачивать? Что оттачивает вообще служение пастора и лидера? Если его у вас не будет, это будет тупое служение. Это будет как тупой, меч или топор, тупой топор, который не может ничего делать, просто раздражает вас. И вы будете истрачивать ваши силы пустую. Вы будете бить, у вас все плечо будет болеть. У вас это получится больше как служение со слезами, больше, чем служение без слез. Получится, что вы просто служение станет мучением для вас больше счастья, больше как страдания, больше какие-то попытки, деятельности много. А вот эффективности-то в том-то и проблема, что не совсем много или вообще никакого. И чтобы не было такое у нас служение, нам нужно знать некоторые вещи, которые помогут нам оттачивать и быть острым, быть эффективным. А что значит оттачивать? Когда острота приходит в служение, значит мы можем резать, мы можем достигать цели, мы можем достигать цели, пополам резать то, что надо. Не надо биться и просто мучиться в служении. Одна из ключей, которая может очень хорошо оттачивать служение, и который вообще это беспроигрышный вариант. Это то, что это способность лидера видеть наперед. Способность лидера видеть наперед. И вообще способность лидера видеть. Как лидер, как пастор. Все зависит от того, насколько вы видите. Все зависит от того, насколько вы способны видеть. Видеть события, которые происходят вокруг вас, прежде чем кто-то другой увидит это. Что я сказал? Способность не просто видеть. Прежде чем кто-то другой увидит. Если вы входите в церковь, в зал, в ваше служение, и, допустим, если вы входите в зал, и как лидер, как пастор, вы не заметили, что музыканты играют без бас-гитары или без лид-гитары, у вас проблема. Потому что кто-то уже успеет раздражаться и разочароваться и огорчаться, прежде чем вы исправите это. Или, допустим, вы вошли в зал, и вы не заметили, что никого нету у двери, кто встречает и приветствует. Не вас особенно, но вообще всех. И вы это не заметили. Вы просто пришли, как пастор. Пришел, как все. И зашел, самый главный зал есть. И твоя кафедра на месте еще. И ты идешь впереди. Мое место там свободно. Свободно. Ты не можешь быть эффективным лидером таким образом. Вы не можете быть эффективным лидером. Это одна из самых ключевых вещей для вас, как пастор и лидер. Вы должны видеть все. Допустим, мы сидим в зале и приглашаю людей с приездом. Приглашаю людей идти на сцену свидетельствовать. И девушки поднимаются на сцену. И некому им подавать руки и помочь им подняться по лестнице. И пастор, я как пастор сижу и даже не заметил, что все нормально. То есть мне кажется, что все в порядке. Это проблема. Не все в порядке, дорогой. Если ты это не видишь, как проблема без культуры в твоей церкви,
Це не зможеш тогда воспитывать народа эффективного, образованного, отзывчивого. И вообще, ты ничего не понимаешь, как пастор. Это само собой не будет. Еще раз повторяю. Ваше служение не будет эффективным и острым, если вы не умеете способность видеть. Допустим, когда люди каются, вы не заметили, что вовремя не стали сзади кающиеся достаточно наставников. Вы это не заметили. Вы просто говорили, давайте будем каяться. И люди идут каяться, вышли. Новообращенные вышли. Но вы не успели заметить, что за ними не вышли уже верующие. И за ними не стали. Если это не заметили вы не лидер. Или плохой лидер. Он говорит, он помнит, когда я был в Амстердаме. Пастор Ром говорит, что он помнит, как это было с кафедрой. Я сказал, допустим, давайте будем переместить кафедру. Никто не шевелился в зале, только сам пастор побежал нести кафедру. Я сказал, не. Я так наехал на них всех всю церковь конкретно. То есть способность видеть все решает. Допустим, я пришел сюда сегодня, и я уже успел сделать замечание. И думаете, какое? Не та кафедра. Но простили их, но я увидел. Вот. Но я не знал, как это сказать. Окей. Давайте я вам скажу так. Либо ты, как лидер, будет видеть наперед раньше всех, либо все будут это замечать раньше тебя, и ты будешь терять этих людей. Если ты не будешь, если они не уйдут из церкви, самые сильные и верные, которые останутся с тобой, они начнут тебя руководить, тобой руководить. И сказать, пастор, а почему этого нет? А пастор, давайте сделаем так. А если лидер не ведет, какой тогда он лидер? Потому что тебе уже подсказывают. Значит, другие ведут тебя. Получается, либо ты теряешь свою церковь, и особенно новообращенных полностью теряешь, и либо народ начинает управлять церковью вместо пастора. Окей. Даже в том случае, самый прогрессивный, самый лучший случай, это когда тебя подсказывают. Ты скажешь, хорошо, я сделаю. Я хороший пастор. Спасибо, что вы сказали. Хорошо, сделаю. Даже в том случае, когда вы реагируете на замечание, то, что вы не видели, но которое вам другие подсказывают, даже если вы реагируете и это делаете, это уже проблема, кризис руководства. Потому что руководство на то и руководство не для того, чтобы реагировать на события. Leadership is not for reaction. Leadership is for leading. So therefore, there is no leadership when the leader does not lead. When he only reacts to what other people see and tell him. So you are like atomic reactor. Yes. And what reaction an atomic or nuclear reaction does is it brings destruction. That's right. Yes. So when you as a leader
react instead of leading, you destroy your work and your labor. Okay, теперь по-русски. Okay, now in Russian. Может, надо и перевести надо. Так, что я сказал вообще-то? А? Да, это в конце, а в начале чего? Хорошо, ничего, я вспомню. Просто нужно соображаться. Значит так, давайте скажу по-русски. Даже в том случае, если вам сказали и подсказывали, те, которые самые прогрессивные из ваших последователей, подсказывали, что пастор, то не то, давайте сделаем. Вроде бы это хорошо, они тебя подсказывают, и ты, конечно, радуешься. О, молодцы, я хороший пастор, но нужно сделать, давайте сделаем, я обязательно сделаю. Получается, что из-за того, что ты не видишь, другие видят, и тебя подсказывают. Кроме того, что это не ты уже руководишь церковью, а другие руководят тобою, и в церковь, а церковь должна вести не народ, не масса, а лидеры или руководство. Это уже потеряно, получается потерянная цель, потерянное направление, если нет руководства, то есть это хаос. Окей. Кроме того, даже если ты реагируешь, потому что если тебя подсказывают, и ты делаешь, это называется не руководство и не лидерство, а реакция. Значит, ты реагируешь на уже произошедшие или случившиеся факт, проблемы, катастрофы и так далее. Ты просто реагируешь на проблемы, которые уже создались. А если ты только реагируешь, то ты не лидер, а ты реактор. А вы знаете, что такое ядерный или химический реактор? Потому что всякие реакторы, они должны нести только разрушение. А если ты реагируешь, и только ты реактор, и в роли реактора играешь, получается, что ты будешь нести в основном разрушительные действия, потому что уже поздно ты реагируешь. Вы понимаете, что я говорю? Это уже случилось, уже беда сделалась, или как мы сказали. Уже случилась беда, уже ты только поправляешь. И в попытке поправки ты еще больше разрушаешь. Всякие реакции и реакторы только приносят разрушение. Поэтому ничем не можем заменить тот факт, что лидер должен видеть наперед и раньше других. Заметьте эти две вещи. Наперед, раньше других. Наперед, ты должен видеть прежде, наперед. И второй, раньше других. Допустим, если церковь не растет, и я заметил, что уже полгода, вообще-то полгода это такое время кризис, это время такой мерка такая, это измерительной такой точки. Полгода. Если полгода нет движения вперед в вашей церкви, или в вашей организации, или в вашем бизнесе, нет движения конкретное, явное, отчетливое, сознательное движение вперед, вы не видите сдвиги позитивные в вашем бизнесе, в вашем доходе или в вашем приходе, значит у вас проблема. И если вы, как лидер, это не заметили, что у вас проблема, значит, если, допустим, вы думаете, как это, мини-опера, или как мы говорим, все хорошо, но нас все равно, ты человек есть, аллилуйя. И уже полгода на этом уровне, ты даже не заметили, что нет движения.
Deci se mete și netul deci, hey, mene opera. Hey, se ravna. Eu mai tam goro de se ravno. Eto jeșo da bașă. No slušaj. Este be umne lider. On vidit što ne хотя все хвалят меня. Но я вижу, что у меня уже начинается зарождаться проблемы. Я уже заметил, что уже полгода, 8 месяцев, уже год. Я-то знал, что нет роста. Это для них движение. Это для них большая церковь. А я там внутри вижу, что у нас уже не было роста последние полгода. Значит, у меня проблема. Значит, я должен, прежде чем они это заметят, я должен начинать себя бить голову уже. Тревогу самому себе создавать. Потому что если ты сам себе не натолкнешь, потом тебе обстоятельства так натолкнут. Так натолкнут обстоятельства, что потом сам себе будешь жалеть. Я уже заметил, что церковь не растет. Значит, я уже начинаю себя бить голову. Вопросы постоянно себе задаю. Если мы остановились, у нас остановка, значит, какие у меня шансы, какие у меня шаги должны быть? Во-первых, Господь, я должен начинать искать Бога, потому что Он есть источник всякой истины. Он есть истина, Он есть свет. И я начинаю искать Бога, молиться, Господь, почему у нас остановка произошла? Я уединяюсь, я пощусь, я молюсь. Господь, именем Иисуса, Магалабага, Гуробого, Зигеборея, 2 дня, 3 дня, 6 дней, 7 дней. И я вижу, что я жду, пока не... Я не просто молюсь, чтобы Бог делал чудо. Многие молитвы верующие и лидеров неправильное направление. Мы молимся, Господь, почему нет роста? Дай рост, аллилуйя. И мы ждем, как бы, чтобы Бог сделал чудо. Чтобы само собой рост опять пошел. Это не та молитва Бога ожидает. И поэтому чаще всего и нет этого результата, который мы ждем. Вы знаете, как нужно было молиться? Нужно молиться вопросительно. Как я сказал? Что значит молиться вопросительно? Молиться вопросительно значит, я обнаружил, что у нас церковь не растет, на этом же уровне 500 человек, как и было год назад, так я остался. И что я делаю? Я говорю, Господь, у нас нет роста, у меня проблема. Что я неправильно делаю? Что мне менять? Где мы остановились? Где я застрял? Господи, именем Иисуса, открой мои глаза, дай мне видеть. Я это не вижу. Если бы я видел, я бы уже исправил, но я не вижу. Дай мне видеть. Я ожидаю от Бога ответ. Я ожидаю от Бога подсказку. Я ожидаю от Него стратегии. Я ожидаю от Него методы. Я ожидаю от Него советы. Я ожидаю от Него тайны. Я ожидаю от Него откровения. Вот как нужно молиться. Вопросительно. Покажи мне выход. Что мне делать? Дай мне стратегии. Дай мне тактики. Подскажи мне мои действия. Я не понимаю, почему меня остановили. Но я знаю, что ты все знающий Бог. Ты все знаешь. Ты подскажи мне, что мне изменить. Или что новое, которое мы еще не делаем. Что я еще не делаю. Никогда не молитесь за чудо. Есть бытует такое впечатление, мнение в христианском мире, что мы ждем пробуждения. Я вам скажу, извините, что если я оскорблю ваши чувства религиозности. Не хотел. Мне не хочется обидеть вас, но скажу правду. Не хочу обидеть, но правду скажу. Точно скажу. Лучше правда. Лучше правда, да? Ну, давай. Я думаю, молиться за пробуждение – это невежество. Может быть, повторить?
Молиться за пробуждение – это чуть-чуть маленькое недоделки, невежество. Знаете почему? Потому что люди так думают. Мы будем молиться. Мы уже молимся 30 лет. Еще 10 лет помолимся. Еще вот чуть-чуть осталось. Еще 10 лет помолимся. И рухнет, как дождь неба. Дождь пойдет, слава с неба пойдет. Аллилуйя. И сразу со всех уголков города начнут каяться. Все начнут прибегать в церковь. Это бывает. Но только это больше случаи и случайность, чем закономерность. Это больше случайность, чем закономерность. И также это больше суверенное движение Бога. Такое пробуждение. Но такое пробуждение я не скажу, что не бывает. Когда просто вдруг облегчение приходит на страну, все начинают каяться, и все люди начинают идти к Богу. Это бывает. Но это больше суверенное движение Бога. Божьей благодати, издаяние Его милости. Но гарантированный способ, как пережить пробуждение, знаете какой? Это Его, то есть пробуждение, творит. Творцы истории. А? Его творить надо. Так что не молиться нужно за пробуждение, а творить пробуждение. Допустим, Иисус никогда не молился о пробуждении. Наоборот, Он сказал, не молитесь за пробуждение. Вы знаете, что Он сказал? Я вам покажу, где написано. Он говорит, Лужа, где, да? Если вы посмотрите, Матфея, 9 глава, 35 по 38, он сказал, пробуждение и масса покаяния людей, и что есть, пробуждение. То есть, это не проблема. Потому что он смотрит на массу, написано, на толпу людей, и жалуется над ними, и говорит, жатвы что? Что много? Проблема не с пробуждением. Проблема не с жатвой. Жатвы-то много. Всегда есть. А вот тот, который может творить пробуждение. Тот, кто может принести. Вот где проблема. Загвоздка. Загвоздка. Допустим, второе место, где Иисус об этом говорит. Евангелие от Иоанна, 4 глава. Он запрещает нам там молиться за пробуждение. 35 стиха по 38, по-моему. Он говорит, поднимите ваши глаза. И что? Поле уже побелело. И не скажите, что завтра или послезавтра будет урожай. А урожай уже вот сейчас готово. Кто-то ждет 10 лет молиться за пробуждение. Иисус говорит, не скажите так. Что завтра, послезавтра. Я помолюсь еще 10 лет, еще 1 год, еще 2 года. Тогда рухнется что-то такое. Ерунда. Вот даже тогда, когда по Божьей благодати и милости движение приходит, и люди, народы начинают каяться, и пробуждение начинается, в этом случае я бы не хотел такое пробуждение. Я не хочу такое пробуждение. Когда я был чуть-чуть маленький в духе, меньше, я так и молился, если честно. Раньше сам я покаюсь, прямо признаюсь, тоже этим делом занимался.
Малиуса, чтобы вот такой вверх, или вверх, как мы называем. Вихрь, да, вихрь такой, понесся по стране, и миллионы сразу, аллилуйя. И ты сразу пастор большой церкви. Да. Но потом я понял и перестал. Потому что во всех случаях, когда вот по Божьей милости и благодати Дух Святой носится вот так, да, и пробуждение приходит, и миллионы прикасаются, и так далее. Во всех случаях, это пробуждение такого рода, которое только по Божьей благодати все сразу, излияние Духа Святого, она, как вам сказать, кратковременная, и я другое слово ищу, жизнь его кратковременная, как это, недолговечная, но другое. Да. То есть очень коротко, очень негарантированное. Оно быстро заканчивается. То, как оно приходит неожиданно, так и неожиданно уходит. Даже настоящее пробуждение такого рода, которое в наше время есть. Ну, посмотрите на Пенсакола. Ну, 2 года продержался и все. Посмотрите на Торонто. Еще что-то сохраняется там, но это уже не то. И даже несмотря на миллионы людей, которые пришли в эти все церкви, без излияния такого духа, наша церковь все равно Божья. И больше, чем Торонто, и больше, чем Пенсакола, и больше, чем их обои вместе взять вообще. Без этого все излияние, благодати, все шума и так далее. Потому что это не тот понимание пробуждения. Или дела Божьего вообще. Пробуждение нужно творить, не ждать. Не ждать пробуждение нужно. Не ожидать, а творить. Don't wait for revival. You have to form it, build it, create it. Не ждем пробуждения. Это корни неправильно. Производить нужно пробуждение. Однако только лидер и пастор, который видит раньше или на период и раньше других, способен мыслить таким образом. Все остальные, которые только видят то, что все видят, они молятся, бакалагала. И ничего не происходит, и все. Я не думал, что сам Бог не хочет пробуждения. Такое создается впечатление, что ты больше Бога очень вообще, ревностнее Бога вообще. Правильно так бывает? Ты уже молишься, пробиваешь все, уже все делаешь. Что-то не слышишь, и все. И ты начинаешь думать, слушай, вообще кому надо? Это мне ли что ли надо? Или Богу вообще ему не интересно вообще то, что вот я его дела хочу дела, а вот он что-то не реагирует. Да. Как мы назвали эту тему сегодня? Не, что-то не смело так говорите. То, что отталкивает наше с вами служение. То, что отталкивает ваше служение. Сделать его острым. Потому что если твое служение не острое, оно как тупой топор. Ты бьешь, ты только чувствуешь прогресс. Что постоянно прогрессируя боли в плечах и все. А ты, Сергей, правда говорю? Это прогресс только в одно направление. Твоих разочарований и боли, как и все.
to i boleh i разочарования. Este что-то нужно нам с вами, как лидеры. Прежде всего, это чтобы Бог дал нам милость видеть. Нет ничего важнее в служении, чем видеть. Умение и способность видеть наперед. Допустим, если я еще не начал церковь, посольство Божие или Слово веры тогда, я уже вижу, я просто уже вижу, как мне построить тысячную церковь. И когда у нас еще нету церкви, я уже говорю всем моим друзьям, Самсону, Альберту, я уже всем говорю, у нас будет тысячная церковь, причем первый год. Я вижу это, я это видел. Я видел, как делать группу порядка, как делать, чтобы люди шли в церковь, как притянуть людей из их домов, как это делать молитвенно, и как это делать физически. Я это видел, стратегии все это видел. Я увидел, как создать группу прославления. Я увидел, как создать поток людей, покаяние, постоянно, стабильно. Я увидел, как создать структуру церкви. Я это уже видел. Поэтому, когда я это уже делал, легче мне стало. Конечно, были проблемы, были вызовы, но я уже видел тоже, как выходить с этих вызовов. С этих проблем. Я уже знал, что мне нужно бегать к Богу. Я уже имел наполнение откровения. А я такой человек, что я вообще-то фанат по натуре. Это значит, если что-то доходит до меня, что-то я понимаю, я хочу обязательно его исполнить. Если я его не исполняю, я не могу себе найти место. Я такой фанат, значит. Что хотите делать со мной? Я буду все переворачивать, толкать все. Я приведу все в движение, пока я это не сделаю. Если я, допустим, слушаю какого-то проповедника, я всегда пишу не только его проповедь, но что я еще не так делаю, как он проповедует. И обязательно я себе ставлю условия, я тебя буду толкать, пока я не начну это исполнять. Я такой человек. Я не люблю просто делать конспект и ничего не делать, потом забыть. Нет. Я всегда требую себя. От себя. И я думаю, если все будут такие, все будут иметь результаты. Но видеть, это то, как я говорю, пример. Допустим, когда я прихожу в любую церковь, я не расспрашиваю, я не хожу, но я сразу вижу некоторые вещи. Поэтому в любую церковь, куда бы я ни пришел, я сразу вижу, что можно было делать в этой церкви, чтобы удвоить церковь. Сразу это вижу. Вот, если вы сможете это развивать в себе, умение видеть. Допустим, пример. Это тоже от умения видеть. Допустим, очень редко мне пройти мимо человека, особенно который мне знаком, чтобы я его не кинул голову. Или чтобы я не улыбнулся ему. Вроде бы это ерунда, это не обязательно, это человеческое отношение, но это не только человеческое. Это исходит из того, как я настроил уже свой мозг работать. Я должен заметить, что кто там стоит. Я не должен пройти мимо человека, как мимо дерева. Если это человек, я бросаю. Хотя я говорю, или я занят, я думаю о своем, но я бросаю это самое. И я успеваю, я стараюсь успевать, потому что у меня мысли другие, или я с кем-то разговариваю. Я стараюсь что-то оставить ему, что я заметил тебя. Привет, хай, как дела? Или что-нибудь такое. Или смотреть от тебя, даже на него. То есть все это говорит о том, как ты видишь. Допустим, другой пример. Я постоянно делаю моим девушкам, женщинам комплименты какие-то. Если они что-то носят новое, я вижу его. Я могу не говорить. Иногда я специально удерживаю себя от комплиментов, потому что некоторые недостаточно взрослые, чтобы принимать их.
Ani national duma Pastor Sunday na meya brativ man na ve na ontoje v meya v Lublion. Shobi unik vetre v nibila v galave ja spesa na monshu. A вот те, которые взрослые, достаточно, чтобы воспринимать, я всегда им что-то говорю. И если я не скажу, это не потому, что я не видел. Это, наверное, иногда из-за того, что я сказал, а иногда из-за того, что я слишком занят. Я допустим, допустим, пастор Валентина сегодня. Я видел то, что она делает новые, это самое. Но я не успел делать ей комплимент, потому что не до того было. Потому что мне надо было взять служение, пока, попросить прощения за то, что опоздал и начинать делать, более серьезные вещи. А когда есть возможности, я всегда делаю. Я видел все равно. Но самое главное не то, что делал или не делал. Самое главное видеть. Умение видеть. Почему это отталкивает ваше служение? А потому что если ты можешь видеть, допустим, я увидел в прошлом году, что наши домашние группы не так эффективны, как хотелось бы. Это проблема. И если ты можешь видеть, каким образом это отталкивает, делает острее свое служение. Допустим, если ты это увидишь на период, прежде чем люди начнут жаловаться, ты прекращаешь разрушение. Допустим, я это увидел, и сразу пришел на духовный совет. Я говорю, стоп, церковь, мы остановились, у нас проблема. И я сразу мера первая, все, я приказывал всем вам, пастыря, дайте мне отчеты. Сколько у вас ходят на домашней группе? И обнаружилось, что вовсе не все 20 тысяч ходят. А раньше 22 тысячи ходили. А сейчас ходят только 13 тысяч. Значит, это проблема. Значит, целый год в этом году каждый пастор должен упоминать что-нибудь о домашней группе в своей проповеди. Из-за того, что я увидел проблему, я мог прекратить разрушение, и опять рост начинает, острота появляется опять, эффективность опять появляется. Поэтому в течение, если когда я это сказал, у нас было только 1500 домашних групп, то после того, как я начал меры предпринимать, уже 2500 с половиной только домашних групп в церкви, сейчас в нашей церкви. Потому что человек увидел и начал действовать. И растет каждым днем. Вы понимаете то, что я говорю или нет? Окей. Видеть. Если ты можешь видеть как лидер, допустим, я однажды разговаривал с пастором Наташей Потапаевой. Она говорит, она начинает церковь. Но она заметила, она увидела что-то. У нее это есть. Она увидела, что в центральной правобережной части города у нас была только ее церковь сначала там. И 2500 человек туда ходили. И она решила эту церковь разделить. Несколько, 3 новые церкви начинать от нее. И когда она мне рассказывала об этом, что я еще начинаю новую церковь в центре здесь, потому что мало церквей в центре у нас. Когда она начала это мне говорить, я не только слушаю ушами, но я слушаю головой, местами. Я разрабатываю эти информации. Я слушаю, молодец. Ты очень 3 новые церкви начинать. А почему? А потому что только одна церковь или 2 церкви у нас правобережная. Я говорю, ага. И как только что я вижу, я говорю, молодец. Я вижу, молодец. Как только что я говорю ей, молодец, и я думал, что мне сказать ей? Я спрашиваю Духа Святого. Дай мне видеть общую картину. И я увидел, как Дух Святой мне открыл глаза. Все, одеяло снято. Что молодец. Она начинает 3 церкви из одной. И Бог мне говорит,
А какой смысл этого всего? У нее было 2000, у нее осталось в результате это только 1000. Но зато у нее прогрессивное мышление. Эти будут расти самостоятельно. И больше люди будут каяться. И если результат всего это, чтобы люди каялись больше, чтобы охватить всего города, Бог мне просто задал такой вопрос. А почему не начинать еще 2? И вдруг я понял, что Дух Святой хотел сказать. И я сказал, слушай, я пришел на духовный совет. Я увидел это в духе. Я увидел просто, что нам надо начинать 10 новых церквей в Киеве до мая. И я увидел это, и уверенность была. И студенты найдутся, и люди найдутся, и сестры найдутся. И теперь мы уже начинаем 10 процессы, уже 2 открыли. Одновременно хотим 10 церквей начинать. В одну неделю. Или за 2 недели максимум. Скажи, это радикально. Видел. Допустим, когда я слушал проповедь, и я хочу, чтобы вы стали такими же. Я не слышу только ушами опять. Я хочу видеть. Когда я слушаю, допустим, то, что пастор Сандей сейчас говорит, если бы я бы сидел на вашем месте, я говорю, я сразу переношу это как картину на мой город. Ага, что я могу делать на моем городе. И я не хочу повторить то, что пастор Сандей сделал. Я не хочу копировать. Но я начинаю слышать в духе. Я начинаю ожидать от духа. Господь, дай мне что-то, дай мне идеи. Я начинаю видеть, у меня начинает рождаться сразу же что-то. И я начинаю видеть, что я могу делать в моем месте. И это пишу, и достигаю это цель. Если вы можете видеть, если у вас есть способность видеть на период, вы всегда будете двигаться в период. Если у вас будет способность видеть, у вас не будет застоя никогда. Лидер должен видеть. Давайте откроем, я вам докажу это дело. Откройте Матфея 15 глава. Пятнадцатую главу Матфея. 14 стих. Это очень хорошо известно нам местописание. Оставьте их, они слепые вожди. Они слепые вожди слепых. А если слепой ведет слепого, то что? То оба упадут. Куда? Что Иисус здесь нас учит? Нет, не в состоянии попасть. А Он говорит, Он учит вас то, что я сейчас учу. Когда лидер не может видеть, это катастрофа. Тот, кто ведет, это называется лидер по нашему сегодня. И то, что Иисус говорит, что слепой ведет, ключ здесь. 2 слова. Ведет. 2 вещи Бог очень больше всего здесь учит. Прежде всего, ведет. Если вы не поймете слово ведет, вы вообще не поймете, что это относится к вам. Вы начнете думать, что Иисус говорит только о фарисеях. Привет. Потому что многие, я тоже, как и вы, все. Я тоже читал это местописание раньше и думал, что речь идет о фарисеях. Потому что мы считаем только ушами или глазами, но физическими то, что написано. Но мы не видим, что нам говорит. Здесь, конечно, речь не идет о фарисеях. Бог, Иисус, использует наглядный пример фарисеев, чтобы меня учить. Чтобы кого учить? Так что речь идет о нас с вами. Особенно о лидерах и руководителях. Почему именно обо мне речь идет? А потому что я веду. А ключевое слово здесь ведет.
Isus говорит, если слепой будет вести или ведет слепого, то упаду в яму. Упаду в яму, это уже все, результат все. Но кто ведет, самое главное. Теперь мой вопрос к вам. Кто ведет твою организацию? Человек, который видит, или тот, который не видит? Вот поэтому второе ключевое слово здесь. Кто лидер? Способный видеть или не способный видеть? Вот урок. Не имеется в виду слепой физически, то есть. Потому что многие, я тоже, когда я считал раньше, я думал, что он имел в виду физически, то есть, то слепой. Но это же не бывает, чтобы слепой вел слепого. Все знают, что это не бывает. Поэтому мы знаем, что это о нас он говорит. Но он любит говорить в аллегории. Примерами. Очевидными. Поэтому он здесь говорит о том, что тот, кто ведет, или называет себя лидер и руководитель, не имеет права не видеть. Это преступление против себя, и это преступление против тех, кого он ведет. Повторюсь. Тот, кто ведет, не имеет права что? Не видеть. Не имеет права быть слепым. Пастор, не то, что Бог не хочет дать нам пробуждение или успех. А потому что вот мы не послушались, не дошло до нас вот это откровение Иисуса. Вот это откровение о виде, о слепых. Лидер не должен быть слепым. Вот о чем речь. Потому что если слепой будет вести слепых, они оба упадут в яму. Поэтому скажи Богу, открой мои глаза. Господь, открой мои глаза. Открой мои глаза, открой мои глаза, открой мои глаза. Открой мои глаза. Конечно, вы знаете, что имеется в виду не физические глаза, а глаза разума, глаза духа. Открой мои глаза, открой мои глаза. Дай мне видеть, дай мне видеть. Что значит дай мне видеть? Допустим, я занимаюсь семейным служением. Если я на сегодняшний день занимаюсь только то, что уже есть, то, чем уже есть, и жду, пока само собой будет что-то рождаться, я слепой. Я должен всегда спрашивать у Бога. Мудрость видеть. На период, что еще я пока не делаю, который можно бы делать. Я не вижу, я сам не знаю, но Бог знает. Он есть источник всякого знания и всякой мудрости. Если вы сможете видеть на период, а ключ к тому, чтобы видеть, задавать себе вопросы. Пишите это себе. Задавать вопросы. Кому? Себе самому. И своей команде. Если руководство, это командное руководство у вас, задавайте эти вопросы своей команде. Состав. То есть, поставьте этот вопрос перед ними тоже. Потому что 2 глаза хорошо, но еще 2 еще лучше. Так что Иисус говорит, если слепой ведет слепого, они оба упадут в яму. Следовательно, непростительно для лидера быть слепым. Скажи кому-то рядом с тобой, смотря им в глаза, непростительно для лидера быть слепым. Итак, напишите себе вопрос, задание у меня к вам такое. Где я сейчас в моем служении? Подробно опишите ваше место расположения, где вы сейчас находитесь. Мола меда, ты же не слышишь, что я говорю. Потом будет есть меда. Только меда может быть горкости, потому что когда не будет результата. Где ты сейчас находишься,
подробно опишите там, где сейчас находишься. И теперь, прямо сейчас, попробуй закрой свои глаза и мыслить, мысленно видеть. Попробуй видеть и смотреть наперед, чего еще нету у тебя на служении. Прямо сейчас, задание вам на 2 минуты. Когда вы будете мыслить, откройте тоже сердце, чтобы Дух Святой вам говорил. Постарайтесь слушать Духа Святого. И одновременно умом вашим мыслите наперед. Ищите справа, слева, спереди, назад. Чего еще вам не хватает? Как пастор, как бизнесмен, как лидер. Если приходят к вам какие-то пункты, сразу начните писать их. Потому что пока ты пишешь одно, второе может рождаться. Ты можешь разделить свое служение на направления или на области, на сферы. В этой сфере что не хватает, в этой сфере чего еще нету. Или в этих местах чего нету, в этих местах чего нету. Второй вопрос. Что я могу делать новое? Чего я еще не делаю? Что я смогу делать? Увидеть вперед хотя бы на год. Постарайтесь увидеть вперед на год. И увидеть широту тоже. Увидеть территорию. Сферы. Масштабы. И теперь третий вопрос. Задавайте вопрос Богу и себе о тактиках и стратегиях. Какие методы, тактики, стратегии, которые могу применить к этому делу, к этому видению, к тому, что я вижу. Все. Задание закончилось. Время закончилось, вернее. Может быть, вы даже ничего не получили пока. Но упражняйтесь таким образом почаще. Может быть, кому-то что-то пришло в голову. Есть ли такие? Поможите рукой. Не, поможите, посмелее. Видите, это уже что-то, правда? Вот что значит упражняться. Теперь давайте я вам скажу мою тайну, мой секрет. Когда я стою утром или днем, я молюсь. Кто молится каждый день, то тогда вы каждый день можете рождать новые. Ваши глаза могут открываться еще больше каждый день. Значит. Потому что каждый день, когда я молюсь, это самое главное для меня возможность. Это самое главное место мне видеть для меня. Когда я молюсь в духе, я задаю эти все вопросы, которые я писал. Господь, чего я еще не делаю? Что я еще не охватываю? Что еще мне нужно делать? Каждый день, когда я молюсь, я постоянно ищу, чтобы видеть что-то новое. Вот моя тайна. Поэтому я иду на духовный совет или в офис постоянно с вопросами. И задания новые, которые я даю людям. Вот это мне позволяет оставаться все еще лидером, эффективным, который и уважаемым, и авторитетным. Потому что они видят, что я постоянно приношу что-то новое, которое вообще им в голову даже не снилось. Они видят, что постоянно я прихожу вообще с новыми мыслями, с новыми этапами. То ли по слову откровения, то ли по руководству церкви. Я постоянно рождаюсь. И это делает вас эффективным лидером. Потому что если вы не видите наперед, значит вы перестали уже давно быть лидером в этой организации. Значит вы просто формальность. Фигура.
Так. Физически, кто здесь у нас слепой? Физически. Не слепого. Но слава Богу. Слава Богу. Кто думает, что физически говоря, это большое благословение, что мы не слепые. Теперь ответьте мне на такой вопрос. Какое преимущество у зрящего физически над тем, который слепой физически? Да, практически, какие последствия, какие преимущества, какие? А? Яму не упадет? Как? Знай, куда идти? Легко ориентируется вообще, да, в жизни. Может вести других. Наслаждайся вообще. Молодец. Что пастор Сергей сказал? Наслаждайся. Светом, колором, разнообразиями. Жизнь интересна. Он наслаждается, телевизор смотрит. Спорт, футбол, бокс. Ну что хочешь? Он уверен. Уверен в себе. Вот таким же уверенный пастор, наслаждающий, вы можете быть в служении. Или не совсем понятно то, что я хочу довести до вас. Подумайте. И только задумайтесь, какие толка есть. Или если вы не знаете, вы скажете, но я же не слепой, я зрячий. Я знал, как чувствую себя зрячий, а вот как слепой не знал. Ну, закрой глаза. И походи по городу на один день. А? Один час хватит, да? А ну я понял. Неудобно быть слепым. Быть слепым не только неудобно, неуютно жить. Быть слепым – это дискомфорт на всех планах. Вот это такая жизнь есть. Ограниченность для тех, которые духовно, как лидеры, слепые. Вот почему Иисус страшно проповедует, то есть идет против этого дела, этого явления. Однако, друзья, какой бы мрачно эта картина не казалась нам, слепого человека. Но есть что-то намного хуже, чем быть слепым. Быть глухим, да? Не об этом, знаешь. Да, но ничего. Есть что-то намного хуже, чем быть слепым. Знаете, что это? Это не быть глухим. Потому что глухой это тоже самая категория, как слепой. А вот то, что хуже, чем быть слепым, это иметь глаза и не видеть. Я наслаждаюсь, допустим, сейчас как пастор. И я пишу книгу о том, как быть пастором без слез. Я уверен, я веду других. Все эти преимущества, которые вы сказали о том, кто зрячий физически, так я такой духовно. Ну, жизнь, реальная жизнь. Я такой есть. Уверены, наслаждается светом и колоритом всякие разные служения, которые у нас есть. Смотрю на своих детей, как они играют в футбол, спортом или служение, как начинают новые церкви. Наслаждаюсь просто. Но есть то, что лучше, чем быть слепым. А вот слепой не может такое сказать. Он ограниченный, он не видит света, он даже не видит период, ничего. Но это еще ничего.
То, что хуже, чем быть слепым физическим, это иметь глаза и не видеть. Теперь скажите мне, пожалуйста, у кого здесь есть глаза? Все понятно. Конечно. Но это... Мы думаем, что мы имеем глаза. Имеется в виду физически. И мы думаем, что мы видим. Духовно, мы думаем, что все у нас в порядке. Но проблема в том, что духовная слепота намного хуже, чем физически. Вот о чем я говорю. Ты не можешь наслаждаться твоей христианской жизнью. Служение для тебя это не наслаждение, это никакого колорита нет, это сномущение, это ты стараешься угодить Богу, а тебе это еще тяжелее, ты толкаешь твоих людей, они ничего не понимают, они это не делают, ты пастор 5 лет, а церковь до 50 даже не может дотянуться, ты молишься, вроде бы и постишься, вроде бы стараешься делать то, что ты мог, и вроде бы и ты думаешь, что все, либо сам Бог виноват, либо страна виновата. Или тот город, где ты живешь, вообще виноват. Вот здесь не растут церковь, а вот здесь это не Киев, значит, а вот здесь это не Лондон. Привет. А беда-то в том, что ты не видишь в том проблема. В чем проблема? Проблема-то не в географии или картографии. Проблема именно в том, что ты не видишь истинной ситуации и картины вещей. И как эта проблема называется? Слепота лидера. Но это не просто вот такая слепота, а вот это иметь уши и не видеть то, что хуже, чем быть слепым. Вы так на меня смотрите, как будто вы хотели меня вообще расстреливать. Такое впечатление, что вроде бы вы понятно все, что я говорю, да, по-русски же вроде бы. Ну, давайте воздадим Богу славу все равно. Потихонечку что-то. Потому что ручка мешает. Эта проповедь, к сожалению, только к мудрым попадет. Только мудрые здесь оказались и слушают. Кому это, наверное, есть некоторые, которые также остро нуждаются в этой проповеди, но они их не слушают. Потому что любят поспать чуть-чуть. Лишнее время. Или не любят себя требовать такое, требование такое слишком большое предъявлять. И пропускаю самое интересное. Но слава Богу, я начинал понимать Иисуса чуть-чуть. Тем больше я считаю об Иисусе, тем больше я начинал понимать, что я ничего не понимаю. Теперь я начинал понимать Иисуса, когда Он говорит, что блаженны ваши уши. А я раньше считал это, я говорю, а чего там блаженны? Все же слышат. То действительно думаешь, что он блажен, если вы начал попал сюда. Вы начинаете понимать Иисуса тоже. Блаженны ваши уши, что слышат. Но намного более интересна вторая фраза. Да. Молодец, кто это сказал? Конечно. И блаженны глаза ваши, что видят. Потому что пока ты не услышишь, ты не увидишь. Хорошо, слишком сложно для вас математика. Давайте это оставим, наверное, да? Или вы не поняли, что я пытался сказать? Сначала должны быть уши блаженные.
прежде чем глаза могли открыться. Пока ты не услышишь, ты не сможешь увидеть. Правильно? Это вообще духовный принцип, то, что мы видим в Евангелии. То, что Иисус открывал глаза, через то, что Он говорил. Они слышали, и они могли видеть. Это принцип. Но он не закончил эту мысль. И принцип это в том, что все то, что Иисус говорит, рассчитано не на то, чтобы уши слышали. Вы не поняли меня? Конечно, чтобы блаженный, что ты уже услышал. Но это только 50% это дело. Но это не цель. Это средство. Но все, что он говорил, рассчитано на то, чтобы тебе помочь глазам открыть. Или учение Иисуса получается следовательно, рассчитано не на слышание. Но как? Ты должен слышать сначала. Скажи: Господь, открой мои глаза, открой мне глаза, открой мне глаза. Господи, Господи, Господи! О, дай мне начинать читать Библию по-новому. Начинать видеть Иисуса по-новому. Евангелие читать по-новому. Открой мне глаза! Помоги нам, Господи. Мы так нуждаемся, Господь. Мы нуждаемся, страшно нуждаемся в Тебе. Помоги мне, Господь. Помоги нам, Иисус. Помоги нам, Господь. Ай-яй-яй. Во имя Иисуса Христа. Я на работе сказал. Откройте, пожалуйста, книгу притчи. Книгу притчи, 19 глава. 19 глава притчи. 2 стих. Не хорошо душе без знания, и торопливые ногами, что? То есть, если он будет торопиться без знания, побежит, это регрессия называется. Это что называется? Отступление, регрессия. Нехорошо душе без знания. Знание в этом понимании имеется в виду без чего? Света, видение, света. В новом переводе это слово знание, это как видение написано. Нехорошо душе без видения, без видеть, света, просвета. Получается, что любой человек, если он не развивает себя в том, чтобы видеть наперед постоянно, он отступает, он деградирует. Может быть, кто-то и задает вопрос, почему у меня было 500 человек 3 года тому назад, а вот что-то 400 стало. Деградирует. Почему? Нехорошо душе, что? Поэтому становится приоритетом. И основное задание для нас постоянно находиться в поиске чего? Конечно. Потому что само собой душа не увидит. Поэтому блаженные что? Сначала прежде чем? Сначала блаженные уши, а потом только? Молодец. Теперь вы начинаете понимать это дело. Вы хорошие студенты. Аплодируйте себе. Конечно. Если ты не будешь поиске постоянно знания, если ты не будешь искать знания, только знание есть свет. И свет просвещает твои уши. Только свет дает тебе возможность вообще начинать видеть. А вот это знание приходит через уши. То, что ты читаешь или слышишь.
Нехорошо. Поэтому нехорошо душе без знания. Потому что знание необходимо душе, чтобы потом позволить глазам начинать видеть. А если свет придет в душе, и в душу, и глаза, ты начинаешь видеть, ты уже не можешь отступаться. Потому что тот, кто видит, то идет вперед. Потому что ты знаешь, куда идти. Когда у тебя есть свет в глаза, ты что знаешь? Куда идти. А почему человек отступается? Потому что он не знает дорогу. Не знает дорогу в город. Не знает. Не знает. Так что масштаб того, что ты видишь, дорогой, определяется, сколько приемов знаний у тебя было. Непонятно, да? Еще раз повторю. А потом попрошу, чтобы кто-то это пояснил. Ты можешь видеть только настолько, ты кушаешь. Масштаб того, что ты видишь, зависит непосредственно от объема знания, который ты до того принял в себе. Это теперь понятно или нет? Ты думаешь, что он понял? Так, вы у нас преподаватель университета. А поясните эту фразу. Ну, например, вокруг нас, большая пустыня. Ну, например, вокруг нас большая пустыня. Как мы можем завоевать ее? Насколько мы знаем, как мы можем покорить эти участки? Насколько мы знаем, как мы можем возделывать, или как мы добыть воду, или что мы можем построить? Насколько у нас будет знаний, настолько мы можем заселить ее. Если у нас не будет знаний, то мы останемся в пустыне. Хорошо, молодец. Это очень практичный пример. Но я еще попроще. Это уже по-научному она нам рассказывает. Но попроще. Просто объясните ту фразу, которую я сказал. Но она правильно сказала. Очень четко. Но вы просто еще проще сделали. Да, пастор Люда говорит, то, что я сегодня имею, это результат того знания, которое я раньше до сегодняшнего дня приобрел. Очень хорошо. Так, громче. Тем больше что? Еще раз это цитат. Мудрый пользуется разумом как? Как глазами. Это все подтверждает то, что я сказал, правда ли? Да, правильно, спасибо. Теперь слушайте сюда, друзья. То, что пастор сказала, что по поводу леса, деревья вокруг нас. Конечно. Допустим, вы войдете в лес, и вы увидите там пальму. Дерево, пальмовое дерево. И вы будете говорить, о, это пальма. Высокая, какой она красивая, зеленая, и все. А приведите знаток пальмы. И он тебе из этого же зеленого, высокого дерева, пальма. Мало того, что он получит это наслаждение, которое ты получаешь. Еще больше, потому что он знает, что даже пустыня не вянет пальма. Что всегда зеленеет, даже когда нет дождей. Он знает, что пальмы могут жить десятки, а то и сотни лет. Он знает, и он потом тебе скажет, приди ко мне домой сегодня вечером. Ты скажешь, зачем? Он говорит, в гости, хорошо. А потом угостит тебя соком. И скажет, что-то я в Европе не пробовал такой сок. Он говорит, это же только здесь выращивается. Он говорит, откуда? Мы с тобой были днем или утром у пальмы. Сок, который ты пьешь, потому что я знаток. Это я собрал там с пальмы к себе. Представляешь?
Потом, на второй день ты придешь к нему в гости, а уже тебе не сок дает, потому что он знаток. А жарит тебе печенку, какое печенье какие-то, или или картошку. Ты говоришь, что за масло интересное? Говорю, ты что? Ты же помни, позавчера мы были у этой пальмы. Это же его масло. Как это такое? У нас одно дерево. Не может быть. Я специалист, понимаешь? Я в институте учился. Знание есть. Это ты думаешь, что это только какое-то дерево. А я понимаю. А я тебя еще завтра приглашу, значит. А потом приходишь завтра, а он тебя достает только не сникерс, называется по-другому, баунти. Ты скажешь, ой, что-то это уже не украинское сникерс. Ты что? Ну, а ты, Сергей? Вы не помните, мы с вами были у этой пальмы? Что сделает знание? Потому что человек знаток. Он имеет знание. А я войду в любой лес там. Я даже не знаю, что с этого можно что-то содрать. Смотрю, как слепой все. Поэтому и нету ничего хуже, чем быть слепым. Как иметь глаза и не видеть. Это страшно плохо. А список этих продуктов с этой пальмы можно продолжить и продолжить. Тебя могут угожать месяц. А он умер. Молодец. А он умер под пальмой. Молодец. Ну, умница. Прожил 70 лет, так и его похоронили там. Так и не понял. И то, что я мне сказали вам, это, вы думаете, что это смешно, но это история моего народа, африканского. Африканцы, есть такое дерево, которое называется какаовое дерево. Они снимают фрукты, они думают, что это только фрукты. Снимают фрукты и кушают, сладость оттуда. А реки остаются. А реки выбрасывают. А европейцы приехали и говорят, а реки это нельзя выбрасывать. А что нужно делать? Мы купим у вас. То, что мы выбрасываем, вы будете еще деньги за это дать нам. Конечно, мы только будем выращивать реки. Мы только этим будем заниматься, что будем выращивать какаовые дерева и продавать в Америке. Им дают какие-то копейки за них. А потом европейцы строят себе заводы здесь в Европе, приносят эти ореки сюда, а потом импортируют отсюда шоколад в Африку. А потом они покупают эти африканцы, которые выращивали все, а даже не догадываются, что то, что у них они продали за 2 копейки, им уже теперь продают за $20. А они умирают с голода там. И то же самое с пальмами, между прочим. Поедь в Африку сегодня, и ты не найдешь ни баунти, ты не найдешь ни Рафаэло, все это с пальмой. Ты не найдешь, ни то же самое шоколад, который я говорил, только импортный. Поедь в Африку сегодня, ты не найдешь банановый сок даже. Чего я говорю о баунти? Чего я говорю о баунти? Куда баунти тебе? Откуда банана, друзья? Люди спят, просыпаются и спят на бананы, но не знают, что с ними делать. Нет ничего хужего, чем иметь глаза и не видеть.
Кто-нибудь когда-нибудь слышал о голоде в Африке или не слышал? А потом буду говорить, что колонизаторы виноваты. Колонизаторы или империалисты виноваты. Виновата только одна, слепота ума. Конечно, мне удобнее сказать про Африку, но, к сожалению, то же самое у нас на Украине. А? Только чуть еще получше, чем в Африке. Но это не только с материальными, но и успокаиваемыми. Я говорю о жизни, ситуации. Другие области ситуации жизни. Но самый принцип. Знание, если ты не приобретешь знание, ты не напишешь себя знаниями, если ты не наполнишь себя знаниями, твои глаза никогда не увидят все полезности, которые вокруг тебя. В чем дело? Допустим, сегодня утром у меня было собрание. Я сказал, что это мое уже второе собрание. Собрание с пасторами у меня было собрание. Они все, наверное, слышали, что здесь идет пасторская конференция. Но никто из них, никому даже не пришло в голову прийти. Потому что большие слишком. А там же мы рассуждали и рассматривали вопросы серьезные, как финансировать общие программы городские, которые мы хотим летом проводить. И никто из них, никакая церковь не может платить $5000. Кроме нашей и Генри. Они сказали, мы не можем, потому что вы большие церкви вы сможете. И я думаю, рис-то мы дадим. Но вы, ребята, не хотите идти учиться выращивать рис. Не поняли, только от церкви понял то, что я сказал. Когда доходит дело практически, они думают, уважи большая церковь. Но не в этом-то дело. Проблема в том, что вы тоже можете иметь большую церковь. Но вы только ждете, кто может жертвовать. Люди не ценят и недооценивают знания. А все твои способности видеть только от этого зависит. Нехорошо душе без знания. Потому что даже если ты будешь бежать быстро, это все равно будет не прогресс, а отступление. Это все равно будет не движение вперед, но отступление. Даже если ты торопишься, твоей торопливости ты еще будешь хуже себя делать. Идти назад будешь. Вот о чем говорится в этом местописании. Еще раз прочту. На всякий случай, первый раз не дошло, вроде может быть. Нехорошо душе без знания и торопливые ногами, что? Что? Даже если ты торопишься, даже если ты стараешься, прилагаешь усилия, без предварительной набитые знания внутри, не поможет. Даже твои действия, твои работы не поможет. В этом же городе Киеве есть даже кассеты. Поэтому, если вы думаете, что стоит пастору Сони слушаться, то я вам говорю, возьмите самое лучшее. Если у кого-то получается успех, возьмите все кассеты, которые можно только взять. Возьмите все книги, которые можно только взять. Изучайте, напойте себя этими знаниями. И потом, когда вам нужно будет решать какие-то вопросы, вы только будете задавать Богу вопросы себе. И Дух Святой будет производить из вас то, что вы уже заложили в себя, но в другом форме, совсем другие варианты. И на основании этого Он сможет показывать вам новые вещи, которые вы раньше не видели. Но если все пусто внутри, воздуха ничего не падает. Перерыв. Дайте Богу аплодисмент.